Добрый день, с вами вновь Смирнов Николай, строительная компания Keyhouse. Вчера в наш выставочный зал автономных канализаций пришел заказчик с таким вопросом: не можете ли вы демонтировать мне мою автономную станцию? Мы вначале немножко не поняли, но когда, выслушав будущего заказчика, поняли, в чем суть дела, и решили выехать сразу на место. И сегодня мы решили посетить его загородный дом. Все, поехали. И вот мы прибыли на место. Сейчас мы посмотрим, что здесь была за станция, что с ней произошло, и пообщаемся с заказчиком, почему он выбрал нашу станцию фирмы Коловеси и решил все-таки заменить старую. Пойдемте посмотрим. Вот данная станция. Сейчас мы уже приступили к демонтажу ее. Давайте посмотрим внутрь. Так, разделено по камерам. Пообщались с заказчиком, что у нас произошло с данной станцией. Вот могу вам показать, вот смотрите. Вот видите, те вставки, которые внутри станции, которые служат для фильтрации, очистки сточной воды, они, получается, просто оторвались. Если смотреть при первом осмотре, вот посмотрите, станция сама выполнена из... Это даже не пластик, это то ли из стекловолокна какого-то, то ли это полиэтилен. Но видно, что сама емкость, пластик он некачественный, такой как волокнистый. Думаю, что это просто обычное стекловолокно. Что-то не закрывается. Получается, грунт, где установлена станция, это глина. И можно посмотреть, что вот наш специалист сейчас прокопал. Даже элементарные моменты, что станция должна обсыпана песком, этого нету. То есть станция просто зарыта этой же самой глиной, которую выкопали. Вот начали копать, смотрите, проступила вода. Это стоки со станции. То есть, что это говорит? Что в станции уже где-то есть промоина, пробоина, и получается из нее вода стала выходить непосредственно уже в открытый грунт. Но посмотрим, сейчас приедет машина, которая будет все это откачивать, приедет экскаватор, будем это все демонтировать. Со всех сторон накапываем станцию, и здесь даже песка нисколько нету. Как выкопали котлован под станцию, этим же самым и закопали. И получается, просто глина зимой саму станцию сдавила. И так как некачественный пластик, станция пришла в негодность. Вот так крушим станцию старую. Вот так ее. Смотрите, из чего, с какого материала делаются станции, которые зарываются в глину. Качество материала никакое. Так что выбирайте хорошие надежные станции фирмы Коловеси. И это всего лишь 3 года. 3 года она отстояла. И вот так беспощадно мы это ломаем. Это называется пародия на станцию. А ведь заказчик говорит, 70 тысяч заплатил за нее 3 года назад. Вот и считайте свою экономику. Лучше сразу заплатить за хорошую вещь, нежели потом вот через 3 года вот заниматься такой ерундой. Заплатить за новую станцию, заплатить за демонтаж старой станции. И это всего лишь 3 года. 3 года назад эту станцию поставили. Человек заплатил немалые деньги, просто, выкинул деньги на ветер. Это получается некачественная станция и некачественный монтаж. Это два основных условия для того, чтобы станция ваша работала. Получается, причина, почему станцию сейчас сдавили.
когда станцию старую ставили, делали опалубку. Получается, экскаватор пытается опалубку достать. Просто поставили доски, ни цемента ничего не добавили. Просто доски прогнили, и земля сдавила станцию. А к земле сама станция с политического волокна, ну, конечно, что было, то и получилось. Все, пришло в негодность. На данном примере это мы все видим. И эта пословица как раз в тему. Радость от низкой цены проходит быстрее, чем разочарование от низкого качества. Демонтаж станции мы закончили. И чтобы не терять времени, мы сразу приступили к монтажу станции нового поколения фирмы Коловеси. Все станции фирмы Коловеси в обязательном порядке. Просыпается цилиндр ЦПСом, цементно-песчаной смесью. Вот уже предварительно обсыпали. И по внешнему контуру всыпается песком, заранее подготовленным. Сейчас парни уже соединяют трубы, ловят уровень. И затем уже сами плечи станции. Вот эти плечи будут утепляться как от мозга пеноплексом. И уже полностью будет засыпаться под уровень участка заказчика. При установке станции столкнулись мы с такой ситуацией. Та бригада, которая устанавливала раньше ту станцию, которую мы демонтировали, там не то, что она вот неправильно была установлена, так там еще ситуация. Труба, которая выходила с дома, она не под уклон вниз была, она наоборот вверх была задрана. Вот. А последнее колено, которое в станцию, было на низ. Вот парни у меня молодцы, да, в этом плане. Решили все-таки, давайте, говорит, Николай, прокопаем полностью мы трубу, еще раз посмотрим. И что вот мы такое увидели. И что нам получается сейчас делать. Теперь, как оказалось, та станция, которую мы уже установили, она уже не подходит. Потому что, если сделать нормальный уклон с дома, у нас, получается, еще на полметра труба вход должна быть ниже. То есть, получается, станцию на полметра еще нужно зарыть ниже в грунт. Вот, такая ситуация. Соответствующее, для того, чтобы клиенту было хорошо, было принято решение станцию нашу выкопать. Мы позвонили на завод, нам пошли навстречу, и за одни сутки мы привезли новую горловину. Эту горловину мы сейчас приварим, и станцию установим на полметра ниже, как она стояла. Вот, и получается, горловина будет как у станции Лонг, изначально с длинным высоким горлышком. Поверни так, чтобы одна вот эта дырка была в сторону щита. Парни приступили к монтажу удлинителя горловины, как мы сейчас это видим. И происходит сварка с помощью пластикового прутка и строительного фена. Напоминаю, фирма Коловеси выпускает также станции с низким корпусом, со стандартным корпусом. Лонги выпускает, то есть высоким корпусом. Если бы мы изначально понимали, что здесь происходит, конечно, мы заказали бы изначально станцию именно лонг с высокой горловиной и самой низко расположенной самой емкостью самой станции. Но в любом случае, даже при таких обстоятельствах, когда вот мы не знали и так столкнулись с таким вопросом, это тоже решаемо. Как видите, мы, еще раз напоминаю, привезли горловину нарастили, и у нас получилось в полевых условиях, получилась станция лонг. То есть даже так можно уже на месте изменить конструкцию самой станции. И это является плюсом. Чтобы себя еще раз перестраховать, вот мы закончили всю обварку прутком пластиковым. И мы решили это место еще дополнительно промазать герметиком. Скотч есть? Мы все уже подключили. Первый насос будет подавать очищенные стоки на активные биофильтры в корзинку. И мы поставили второй насос для принудительного выброса осветленных стоков в придорожную канаву. Так, диск аэрации. Сейчас закрепим здесь маленькими хомутами,
чтобы не было движения у нее. Все, осталось поставить крышку. И сейчас мы защитим вот эти провода, которые у нас от канализации идут. Поставим их тоже в гофру. С вами был Смирнов Николай, строительная компания Key House. И помните основную пословицу: радость от низкой цены проходит быстрее, чем разочарование от низкого качества. Так и на примере данного нашего объекта. 3 года станцию демонтировали, большая сумма была потрачена, и пришлось устанавливать новую станцию. Ставим лайки, подписываемся на наш канал, если какие-то вопросы задавайте внизу под видео. А так, до новых встреч, всего хорошего, пока!